Ну и, судя по всему, работаем дальше по целому ряду таких спецопераций, спецвылазки вылазки уже э, в сухопутной части оккупированного полуострова. Речь идет о спецоперации очередной э, ГУРа в Крыму. Разведчики раскрыли место высадки и посадки в виде Спецоперацию провели бойцы подразделения специального назначения «Артан». Глава, главного управления разведки Минобороны Украины. Высадка производилась на западном побережье Крыма, а также на Тендровской и Кингурнской косах. В результате боя оккупанты понесли значительные потери. После выполнения боевого задания в Крыму войны Артана также провели бой на море. Противник попытался пристав на надводных катерах с поддержкой авиации. Давайте посмотрим, как это было. Ну вы наверное слышали вот критики э, на Западе, в том числе э, продолжение помощи Украины, считают, что вот э, такого рода... Вылазки – это вот очков терапии, что ничего не добиваются, как бы главное нужно нацелиться на южном направлении, а все это остальное это вот так, очков терапии и не больше. Но опять-таки это не унисонное такое мнение, и тем не менее, вот, кроме символичности того, что такое возможно и показать вот тем же крымчанам, насколько они все-таки сейчас а, в уязвленном положении, в чем, как вы видите, практичность такого рода операций? Это деза. Это дезинформация противника в том числе, когда разведка рассказывает, что они приехали, повесили флаг, фотографируются и уехали. Но у разведки другие задачи скрытые, закрытые после выполнения боевой задачи. А это рабочие будни, то, что вы сейчас показывали, это рабочие будни гура. Это происходит каждый день, касается левый берег Днепра. Дальше движение идет и на, север, на западный берег Крыма. То есть рабочие будни разведки, которые выполняют боевые распоряжения, ПРК так называемые. О а никто никому не расскажет. То есть реальная задача не узнает никто. А вот прикрывается, естественно, Деза связанные там с, с флагами, там, ну, с чем угодно с негативом даже может быть. Это прикрывается основная задача. Только после выполнения основной задачи прилетает Нептун по С-400, прилетает Storm Shadow по С-400, прилетают беспилотники, накрывают станции дальней за горизонтной разведки. То есть, выполняя задачу, разведка никогда не, не скажет. То есть, если вам разведчик говорит, что не выполняет вот такую задачу, ну не верьте. Вот в этой жизни нельзя види, верить э, трем категориям Развечи, разведки, э, следователям и красивым женщинам. Вот нельзя. Потому, понимая, что это деза, понимая, почему это деза, прикрываются основные, выполнения основных задач. Мы же не знаем, сколько было высажено десанта, и которые остались там и сейчас выполняют задачу в Крыму или на Кинбургской косе на левом берегу, или сколько забрали человек, высаженных раньше. Ну, то есть, какие задачи были поставлены, какие-то люди. Может, это бабушка Божия дуванчика. Это может быть специалист, который в, с, с помощью иголки может отминусовать там с десяток россиян, причем за, за короткое время, с помощью ШИЛА. То есть все зависит от степени задачи и степени профпригодности для выполнения этих задач. Ну а то, что ну давайте поговорим об этом, поможем прикрыть основные задачи, которые выполняет Главное управление разведки. Да, они туда ездят, пофотографироваться, зачекиниться с флагом. Каждый раз туда ездят, чекиниться с флагом. Вот это, это, это будем, будем поддерживать эту дезу. Ну а уже как к ней относиться, ну у каждого есть свое восприятие такой информации. Каждый для себя поймет, о чем речь.